И всем доброго времени суток, с вами на связи Джек Пэлас, и сегодня я играю в игру под названием Проклятие Софии. Да, ребята, я уже немножко ее поиграл, это просто эпик. Напоминает фильм ужасов, где выскакивают всегда скрины и, и так дальше. Ну что ж, давайте начнем. Так, новая игра, да, я тут уже играл, уже просто. Все, все, это будет. Все, так, ну английский я, конечно, не знаю. Да. Я вообще нуль. Так. Ну, привет, помоги, что там, не помоги, не знаю, там, Харри, Энт, все, короче, не помню. Давайте дальше. Так, клиха, тума. Окей, открываем ноутбук. Кляцаем, тыкаем, потыкаем Это Я так знаю, что нас здесь просят поставить сев чекпоинт. Так, давайте пройдемся. Так, это у нас зарядка, зарядка, а, понял, понял, это, типа, свет, типа, зарядка светом, а, понял, все, понял, все, понял, понял, понял. Так, пошли дальше. Так, у нас 8 часов, у нас 6-7 часов, у 8, 8 часов у нас должен поставить этот чекпоинт. Блин, у меня уже звуки только напрягают немножко. Не, давай сюда, сюда, сюда. Куда, на, не туда, блин, сюда, вот туда. Да, внизу звуки напрягают, честно говоря, но... но-но-но. Ух, блин, так гроза напрягает. Сейчас зародили? Пошли дальше. Так, дальше, дальше, дальше. Мы ничего не боимся. Ла-ля-ла-ла-ля. Ла-ла-ла-ля. Ла-ла-ла-ла-ла-ля. Ох, блин, это гроза напрягает меня немножко. Ну, хорошо. Я уже, блин, два раза уже играл в него вообще. -то. Это просто ужас. Так. Ну, честно говоря, смотря как с какого... Здесь должно потом открыться окно, я знаю. Пошли туда. Пошли обратно. Блин, немножко муравская потеря, честно говоря, но Честно говоря, немножко мурашки по, теле, по теле бегают. Блин, меня уже звуки напрягают. Ух, бляха, мух. Что это? Ух, ёпс, визи, визи. Блин, Походу буду орать, пипец просто. <laughs> Игрушка, конечно, блин, вообще жестоко. Так, значит, там уже почти восемь часов. Сейчас поставим чекпоинт. Ух, это гроза, блин. Давайте немножко. Так. Вот дверь открывается, нет, еще не открывается, блин. Вторая гроза, блин. Так, у нас уже точка C. все... точка С. Все, чекпоинт. Все, сейчас будет жестоко. Сейчас мы поиграем в игру. Давай. Пошли, сейчас, короче, скример сейчас выйдет. Ох, блин, это будет просто ужас. Открываем дальше. Давай, заряжай, заряжай, заряжай. Дальше, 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 дальше. Дальше, дальше, дальше. Блин, это гроза. Что это за звуки, да? Ла, Блин, я тупо даже говорить не могу вообще. Потому что я знаю, что здесь потом упал. Вот все. Дверь открывается. Охренительно, дверь открывается. Сейчас скример какой-то. Что за звуки? не морсель. 8 часов. Еба! Ух, блин! Жесть! Я просто сам напугался. ⁇ п- ⁇ увидите! Вот как мне... Не надо продержаться, блин, я знаю, что мне надо продержаться до 12, вроде нет, до 2, 2 часов ночи. Я не знаю, как я продержусь, честно говоря, но... Ребята, если вы будете ставить лайки, конечно, я вот... Честно, я вот сниму вторую часть, это просто, я не знаю. Я сейчас не могу играть, потому что я в шоке, в настоящем просто в шоке. Это так пугающе вообще. Ребята, если вы поставите лайки, я, конечно, сниму вторую часть. Я увижу, что вам нра нравится эта игра, и я буду снимать больше и больше и больше части. Так что, если вам понравилось видео, ставим лайки и подписывайся на канал. Всем удачи и всем пока.